Royal Astra. По поводу, если монтаж по глубине. Тут, если мы берем с болтиками учитывать, глубина практически 12 сантиметров. Это вот этой черной части. И это получается до монтажной планки. Если на стену вешать, то еще к монтажной планке там где-то около плюс сантиметра. Сама стеклянная часть, если мы берем 15,2. Вот. А вот эта вся часть почти 20. То есть если брать от стекла до края.